Откройте, пожалуйста, ваши Библии сегодня. У меня сегодня очень важная проповедь. Скажите, у тебя всегда важная проповедь. Серьезно, всегда важная. Все проповеди важны. Мы не знаем, кого действительно Бог выберет стать президентом Украины. Но когда мы будем молиться, Бог позволит, чтобы именно того, кто нужен, стать. Аминь. Именно тот, кто должен, и станет. Во имя Иисуса. Притчи, 15 глава. Я буду читать 2 стиха там. И вы знаете, люди приходят ко мне и говорят: пастор, почему вы перестали издавать газеты? Нужно продолжать и опять начинать издавать наши газеты. Зачем вы остановили? Я сказал, потому что когда мы начали издавать газеты, каждый из нас дал обет. Кто-то говорит, я буду давать каждый месяц 5 гривен, кто-то говорит 10 гривен, кто-то говорит 20 гривен. Кто-то не давал, не обязательно. Но я говорю, что когда мы издавали несколько раз, люди перестали издавать на газету, поэтому мы перестали. Перестали пожертвования поступать, поэтому мы перестали. Но говорят, что пастор, надо продолжать. Кто считает так, что нужно продолжать издавать наши газеты? Мне говорят, что многие женщины пожилые, которые не могут ходить в церковь, обратились ко мне с группой женщин и говорят, что мы кормились только из вашей газеты. Мы не можем ходить, инвалиды. Но ваши газеты поступают к нам. Это есть единственный источник духовной пищи. Я говорю, если мы соберем пожертвования, мы будем издавать. Я думаю, может быть, дай Бог, чтобы мы собрали это пожертвование для этой газеты. Тогда мы в сентябре начнем. Поэтому пока вы будете слушать мои проповеди сейчас, я хочу, чтобы прошли наши сестры, которые собирают пожертвования, чтобы мы могли собирать для газеты. Мы будем раз в месяц собирать пожертвования для газеты. Раз в месяц. Это нормально? Нормально собирать пожертвования на газеты? Или не нормально? Нормально. Хорошо. Притчи, 15 глава, 13 и 15 стихи. Я не сказал 13 по 15. Я сказал 13 и 15 стихи. 13 стих говорит: веселое сердце делает лицо веселым, а при сердечной скорби дух унывает. 15 стих. Все дни несчастного печальны, а у кого сердце весело, у того всегда пир. У кого есть украинская Библия? Украинская Библия. Есть ли у кого-то украинская Библия? Да, давайте, сестра. Бегом. Помогите ей подняться. Молодцы. Да. Вот наши братья учатся. Исправляются. 13 и 15 стихи. Радісне серце лице веселить, а при смутку сердечному дух приголомшений. Нужденному всі дні лихі, кому ж добре на серці, у того гостина постійно. Это понятно? Или не? Хорошо, я объясню. Помогите ей пуститься. Спасибо. Хорошо, 13 стих говорит: веселое сердце делает лицо веселым, а при сердечной скорби дух унывает. 15 стих говорит: все дни несчастного печальны, а у кого сердце веселое или весело, у того всегда пир. Я проповедую сегодня на теме непознанная сила радости. Непознанная сила чего? Непознанная сила радости. Дорогие мои, может быть, вы тоже не знали, что есть сила в радости. Но Бог говорит нам это. Это Библия. Бог написал Библию. И Он написал и дал нам Библию как книга жизни. Это книга жизни. Мы должны учиться жить по этому слову. Бог дал нам Библию,
чтобы мы могли жить и научиться жить счастливо. И здесь есть то, что полезно для нашей жизни. Скажите, в Библии есть все, чтобы я жил счастливым, чтобы я жил счастливо. Все, что мне нужно для благополучной жизни, есть в Библии. Это правда. Это правда. На самом деле. И сегодня я хочу говорить, Бог мне положил на сердце проповедует вам о радости. Непознанная сила радости. И Библия здесь говорит нам, 15 глава, 15 стих, у кого сердце весело, у того пир. Братья и сестры, радость в сердце. У кого радость в сердце, у кого сердце веселое, у того всегда пир. У него окружение радостное. С кем вам лучше ходить? С кем вам нравится быть? С грустным, угнетенным, роптающим, или как мы говорим, ропщущим, жалующимся на жизнь человеком. Или вам нравится быть счастливым человеком, радостным человеком. Как вам? Конечно. Вы знаете, есть некоторые люди, с кем опасно общаться. Потому что вы пообщаетесь с ними 5 минут. И 5 минут, которые они с вами общаются, может портить всю вашу радость, которую вы накопили за 5 лет. Они могут общаться с вами и портить все ваше настроение. Есть такие люди. Это люди, которые носят плохие новости постоянно. Люди, которые найдут что-то плохо тебе рассказать. Люди, которые хотят тебя пустить вниз постоянно. Но это не воля Божья для нас. Бог есть Бог радости и счастья. Написано в Галатам 5 глава, 21 стих, что плод Духа есть радость. Дух Святой производит радость. Это то, что дьявол не хочет. Дьявол не хочет, чтобы мы были счастливыми. Дьявол ненавидит радость. Дьявол ненавидит счастье. Поэтому дьявол делает все, чтобы угнетать человека. Поэтому дьявол дает людям болезнь. Поэтому дьявол дает людям горе. Поэтому дьявол дает людям и устраивает людям всякие несчастные случаи. Потому что Бог дал человеку радости. И дьявол не хочет, чтобы мы были счастливыми и радостными. Радость идет от Бога. Бог создал радость. Бог создал нас, чтобы мы постоянно и максимально были радостными. Радость – это присуще Бога. Написано, что Царство Божье там на небе присутствуют 3 вещи в главном. Праведность. Поэтому мы каемся в наших грехах. Поэтому мы омываемся кровью Иисуса. Мир. Вы знаете, как этот мир наш нуждается в мир, покой? Нету покоя у людей. Люди нервничают. Люди переживают. Но в Царстве Божьем, в церкви, мы должны найти радость. В церкви мы должны найти праведность, мир, покой Бог нам дает во Христе Иисусе. Когда мы собираемся тут, даже как бы вам не было плохо, если вы действительно откроете сердце для Господа, Бог наполняет вас миром. И третий, радость в Святом Духе. Радость есть присущий элемент Царства Небесного. Бог есть Бог радости, и Бог заинтересован, чтобы мы были счастливыми, радостными людьми. Поэтому Он исцеляет нас, чтобы мы были рады. Поэтому Он дает нам ребенка, чтобы мы были рады. Поэтому Он дает нам жен и мужей, чтобы мы были рады, чтобы мы были счастливыми. Поэтому Бог дает нам исполнять мечты нашей жизни, чтобы мы были счастливыми. Почему мы молимся здесь, чтобы Бог улучшил экономику Украины? Почему Василий Васильевич хочет баллотироваться на президента? Чтобы сделать людей счастливыми. Не правда ли? Правда, это желание Бога. Это желание человека. Это желание, которое Господь вложил в наше сердце, чтобы мы были радостными, счастливыми. Это то, что идет от Бога. Почему мы вообще пришли в церковь? Потому что где-то нам было плохо.
мы искали радость. Поэтому мы пришли. Почему люди даже пьют? Почему люди даже колятся? Почему люди блудят и, прелюбодействуют и делают всякие гадости? Потому что они ищут радость где-то. Где бы найти радость? Где бы найти радость? Ну, где бы найти, чтобы было легко, чтобы было весело. Чтобы было весело. Люди ищут радость. Поэтому откройте со мной, пожалуйста, Евангелие от Иоанна 15 глава. Евангелие от Иоанна 15 глава. Конечно, мы еще вернемся к этим притчам. Но посмотрите Евангелие от Иоанна 15 глава. Посмотрим, что Иисус об этом говорит. Посмотрим на то, что Иисус говорит об этом. 15 глава, 11 стих. 15:11. 15 глава Евангелия от Иоанна, 11 стих. Это, Иисус говорит им, это сказал я вам, да радость моя вас прибудет. И радость ваша будет совершенна. Иисус говорит, я говорю это вам. Это сказал я вам. Все слова мои, которые я говорю их вам с одной целью. Чтобы прибыла в вас радость моя. Чтобы моя радость в вас прибыла. У Бога есть радость. И Бог заинтересован дать нам эту радость. Поэтому Он говорит, я говорю вам это. Всякий раз, когда мы слушаем Слово Божье, это направлено на то, чтобы Его радость была в нас. Иисус заинтересован дать нам радость, которая у Него есть. Бог есть источник радости. И Он говорит, я поэтому говорю вам Библию. Я поэтому говорю вам Слово Господне, чтобы вы могли познать мою радость. Какая же разница между радостью Иисуса и естественным мирским радостью? Дело в том, что в миру, когда у нас есть, мы радуемся в основном только когда у нас что-то происходит положительное. Мы радуемся в основном только когда, допустим, некоторые радуются, когда у них ребенок выходит замуж, или когда они сами женятся, или когда что-то хорошее происходит. И это нормально, это естественная потребность. Но разница между радостью Иисуса и радостью, которая у меня бывает или у вас бывает, это в том, что Божья радость независима от обстоятельств. Наша радость возбуждается при каких-то случаях приятных. Правильно? Когда какой-то приятный случай происходит, мы радуемся. Но это не то радость Божья. Божья радость – это радость, которая как фонтан построен в сердце человека. Бог строит, вы знаете, фонтан всегда наверху, на вершине постоянно. Фонтан всегда, великолепный, постоянно. То есть радость Божья, в отличие от наших радостей, которые приходят и уходят, приходят по случаям, то Божья радость и то, что Иисус говорит, Он говорит, я говорю вам, я был послан Богом на землю к вам. Бог меня послал, чтобы я вам проповедовал. Бог меня послал, чтобы я донес Слово Божье к вам с одной целью. Чтобы вы могли быть радостными. Чтобы моя радость, чтобы ваша радость отныне уже не была завистливая радость. Чтобы ваша радость отныне уже не была радость, которая зависима от обстоятельств и ситуаций. Чтобы моя радость, которая превосходит, моя радость, которая пребывает всякое время, чтобы она могла прибыть с вами. Он говорит, это говорю вам, это сказал я вам, чтобы радость моя прибыла в вас. Это значит радость, которая все время. Это значит радость, которая не зряет на обстоятельства. Вы можете себе представить, что вещи плохо, и человек может еще сохранить свою радость? Вы можете представлять себе, что трагедия происходит, и человек может еще не пасть в панику и сохранить свою держанность, покой? Вы можете себе такое представить? Это есть, это реально, когда мы ходим в Божьей радости, в Иисуса радости. Так что каждый верующий, кто принял Иисуса и питается Его Словом, потому что Он говорит, это сказал я вам, Слово мое говорю вам, чтобы радость. Это значит,
моя прибылась вас. Это значит, что радость Божья приходит как? Через чего? Через слово. Он говорит, это сказал я вам, чтобы моя радость прибыла в вас. Это значит, радость Божья мы получаем. И пускаем Его радость в нас через Его Слово. Так что, если мы питаемся Его Словом постоянно, мы сможем радоваться над и при любым обстоятельством. Вы слушаете меня, да? Потому что Бог дает духовную радость, которая превосходит. Радость, которая независима от настроения. Радость, которая внутри тебя, которая тебя дает торжествовать, даже когда все грустят вокруг. Когда люди не могут объяснить. Это есть Божья радость. Аминь. И поймите, он еще говорит, и чтобы радость ваша, в этом же стихе, если вы обратите внимание, 15 глава, 11 стих, и чтобы радость ваша стала или была совершенной. Бог исцеляет у кого-то почка, правая почка, прямо с этой стороны зала. Будьте исцелены и здоровы во имя Иисуса. И чтобы радость ваша была совершенная. Алло! Мой Бог не садист. Мой Бог не садист. Он говорит, что Бог говорит нам свое слово, чтобы радость наша была совершенная. Бог не заинтересован частинкой радости. Есть некоторые верующие, которые говорят, нет, не радуйся много, ну это обидит Бога. Боже мой, читайте Библию. Наоборот, мы превратили Бога в садиста. Скажи соседу, Бог не садист. Кто-то говорит, почему вы ездите в Мерседесе? Они говорят, что мы ездим в Мерседесе, еще нет. Будет. Говорят, почему вы ездите в Мерседесе? Потому что вы служите Богу. Значит, если вы служите Богу, вы не должны иметь ничего хорошего. Бог говорит, чтобы радость ваша была совершенная. Слушайте, Бог говорит нам, приходит в нашу жизнь, и Он заинтересован делать для вас все, что необходимо, чтобы вы имели совершенную радость. Допустим, может быть совершенная, если Бог скажет, я тебе дал жену хорошую, квартиру дал, но я хочу тебе оставить безработной всю жизнь. Ничего. Разве твоя радость будет совершенная? Несовершенно. Несовершенная, конечно. Потому что человек хочет заработать, одеваться нормально. Заботиться о своей жене, о ближних. Правильно? Какая это будет совершенная радость, если Бог скажет, хорошо, у тебя хорошая семья, хорошая работа, но давай мы тебе не дадим ребенка. Какая это будет хорошая, что за будет совершенная радость? Что за будет совершенная радость? Поэтому Иисус говорит, это же Иисус, не я написал. Бог послал Иисуса, чтобы открыть нам волю Бога. Чтобы мы могли понять точки зрения Бога. Чтобы мы могли видеть, как Бог мыслит. Чтобы мы могли видеть, в чем Бог заинтересован. Что Бог хочет делать для нас. Бог хочет дать нам радость и дать нам совершенную радость. Он говорит, я говорю вам это. Я помогаю вам, чтобы твоя радость не была только хромающая радость. Чтобы ваша радость была совершенная. Какая может быть совершенная радость, если у него не будет ребенка? Какая может быть совершенная радость, если у него не будет работы? Какая может быть совершенная радость, если он будет больной раком? Какая может быть совершенная радость? Мой Бог не садист, Бог есть хороший Бог. Бог радости. Он сказал, говорю я вам это. Говорю я вам это. Говорю я вам это. Но это говорю я вам, чтобы радость ваша не была больше половинческая радость. Чтобы радость ваша не была больше, хромающейся радости. Чтобы радость ваша больше не была печальная радость. Чтобы радость ваша больше не была грустная радость. Но чтобы радость ваша стала совершенной радостью. И, дорогой, братья, слушайте меня. Все, что тебе надо, чтобы твоя радость
усовершенствовалась все, что надо Богу делать, чтобы твоя радость усовершенствовалась. Бог это собирается делать для вас сегодня. Бог хочет делать это для тебя сегодня. Но Бог только что мне дал сейчас видение. Есть женщина, которой предстоит операция по-женски. Она отказывается идти на операцию. Либо в эмбриоме, или что-то такое по-женски. Прямо сейчас Бог мне только что открыл. Если это вас, Бог хочет исцелить вас для того, чтобы ваша радость была совершенной. Вам не надо будет пройти операцию. Где эта женщина? Встаньте, пожалуйста, на ноги. Положите руку на себя. Именем Иисуса Христа я запрещаю эти опухоли, я запрещаю эти болезни, повелеваю уйти прочь. Пускай ваша радость становится совершенным. Именем Иисуса. Сядьте нормально. Есть другой человек, у кого увеличены. Разве это бывает? Бог только что мне сказал, что увеличены почка, левая почка. У вас надутый такой, как будто надутый. У вас покрывает тело. Где это человек? Почка, это левая почка. Пожалуйста, положите руку. Именем Иисуса. Пускай ваша радость совершенствуется. Будьте исцелены и здоровы. Аминь. Будьте исцелены и здоровы. Я не могу понять людей, почему они убегают от Бога. Это потому, что они не понимают Бога, Но слава Богу за Библию. Если бы не было Библии, мы бы все думали, что Бог такой суровый, жестокий, садист. Но. Нет, дорогие. Он говорил, я не просто хочу вам дать мою радость, но я хочу делать для вас все, что надо, чтобы ваша радость, которую вы уже имеете, чтобы ваша жизнь стала совершенной радостью. Чтобы ваша радость могла быть совершенной. Чтобы ваша радость могла быть совершенной. Бог заинтересован в совершенстве. Откройте Евангелие послания Иакова, 1 глава, 17 стих. Написано, что всякий дар, хороший, добрый дар и совершенный дар не сходит от Бога Отца, от Бога Света, у кого нет тени перемены. Только совершению. Он заинтересован в совершенствовании радости. Он заинтересован в совершении дар. Он дает совершенную дар. Он дает совершенную радость. Он дает совершенную жизнь. Он хочет усовершенствовать твою жизнь, поэтому он хочет исцелять тебя. Он хочет усовершенствовать твою жизнь, поэтому он хочет спасти твоего ребенка наркомана. Он хочет усовершенствовать твою радость, поэтому он хочет спасти твою дочери. Он хочет усовершенствовать твою радость, поэтому он хочет исцелить твоего внука. Он хочет усовершенствовать твою радость, поэтому он хочет дать тебе мужа. Он хочет усовершенствовать твою радость, поэтому он хочет тебе дать жену. Он Бог усовершенствование. Он Бог, который совершенствует нашу радость. Он говорит, сие сказал я вам, сие сказал я вам, сие сказал я вам, чтобы радость ваша, чтобы радость ваша стала совершенной. Чтобы радость ваша стала совершенной. Скажи, моя радость станет совершенной. Моя радость станет совершенной. Я верю в это. Именем Иисуса. Бог усовершит мою радость. Он усовершит мою радость. Все, что мне надо, чтобы усовершенствовалась моя радость, придет ко мне. Я получу свою мечту. Господь исполнит мою мечту. Мое желание придет ко мне. Господь ответит мою молитву. Аминь. Во-первых, Он дал каждому эту радость свою, когда Он вошел в наше сердце. Его радость в нас. Это с одной стороны. С другой стороны, Он посылает Его Слово к нам каждый раз, чтобы Его Слово могло усовершенствовать нашу радость. Поэтому Бог проповедует нам, допустим, что Он исцеляет. Чтобы мы могли слышать это и быть исцеленными, и чтобы наша радость была совершенной. Поэтому Бог, допустим, говорит нам,
что он спасает твой дом. Ты и твой дом, и дом твой. Поэтому он посылает нам это слово, чтобы наш дом все могло быть спасительным. И чтобы наша радость могла быть совершенной. Поэтому он открывает нам откровенные таинства о десятине и пожертвовании. И дает, и говорит, что ты сей. Потому что, тот, кто сеплет щедро, тому прибавляется. Чтобы мы не были в нужде, он хочет, чтобы наша радость материальная была исполнена. Поэтому он говорит, что сей свое семя утром, сей вечером, не дай руке твоей отдыхе, чтобы мы могли иметь совершенное радость в этом направлении. Теперь давайте вернемся отсюда, откуда мы начали. Притчи 15. Притчи 15. Притчи 15. Мы начали с 13 стиха, то есть мы читали 13 и 15 стихи. Написано: «Веселое сердце делает лицо веселым, а при сердечной скорби дух унывает». 15 стих. «Все дни несчастного печальны, а у кого сердце веселое, у того всегда пир». Слушайте сюда. Помните, мы говорим о радости сердца, и я говорю, что Иисус Христос дает именно такую радость сердца, которая веселит сердце, независимо от обстоятельств. То есть, когда Иисус пришел в мир, люди часто думают, что Иисус только пришел, чтобы спасти нас от ада. Нет, это первая задача, спасти нас от ада. Но не только это не есть единственное, которое Он дает нам. Вы это знаете, да? Не только спасение дает Иисус. Кроме спасения, Он еще, допустим, тут говорит: я говорю вам то, что я говорю вам. Я сказал вам то, что я вам сказал, чтобы вы могли иметь радость мою, и чтобы ваша радость была совершенная. Так, то есть, кроме того, что мы спасены, Бог еще заинтересован, чтобы Его радость Божья, которая превозносится над всякими обстоятельствами, чтобы эта радость всегда пребывалась в нас и с нами. То есть мы теперь, как верующие, мы уже имеем Божью радость, которая может радоваться и возвеселиться при всякое обстоятельство. А 15 стих, который мы только что читали, говорит, что веселое сердце, у кого сердце весело, у того всегда пир. У того всегда что? Пир. Приятно быть человеком, у кого сердце веселое. То есть веселое сердце — это не то, что зависит от того, что я выхожу замуж, или я женился, или я исцелился, или я получил какое-то чудо. Но. Веселое сердце — это состояние постоянное. Вы слушаете меня? Это состояние постоянное. И как оно приходит? Через Христа Иисуса. Аминь. Мы приняли это. И написано: у того человека, у кого веселое сердце, у того всегда что? Пир. Поэтому я не могу себя понять верующих христиан, которые читают Библию и ходят и жалуются на жизнь. Правительство плохо, президент плохой, начальник плохой, пастор плохой, церковь плохая, то еще плохой. Жизнь плохая, вообще Украина плохая, вообще весь мир плохой. Если вы христиане, и вы поняли силу Библии и силу Бога, нам не дано такое право жаловаться. Написано, что у нас должен быть пир. Вы слушаете меня? Я не могу быть вокруг, возле кого-то, чтобы человек был грустный. Если я возле вас, вы не можете быть грустным больше. Потому что я буду заразить вас радостью. У меня достаточно радости, чтобы заразить вас радостью. То рядом со мной и я всегда спрашивал: у тебя все нормально? Hello, мне помочь тебе? Может быть, я тебя обниму, тебе станет легче. Может быть, я тебя пожму руку, тебе станет легче. Или у вас проблема? Я помолюсь за вас. Я есть решение от Бога для вас. Я есть решение от Бога. Почему? Потому что Бог во мне. Потому что Его радость во мне. Но это тоже для всех христиан, Написано: у кого сердце веселое. Поэтому, братья и сестры, у того пир.
Пускай у вас будет пир сегодняшнего дня. Радость делает невероятную работу в жизни человека и вокруг него. Я вам еще это покажу. Вы не представляете себе силу радости. Радость врачует, как никакая медицина. Я вам это покажу в Библии. Посмотрите притчи, 17 главу. Радость даже исцеляет. Радость врачует. Посмотрите, пожалуйста, в притчи. Так. Где это написано? 17 глава. 22 стих. Так, 17-22. Веселое сердце благотворно, как врачебство. А унылый дух, Боже мой, сушит кости. Унылый дух сушит чего? Так что есть, это тут показывает нам преимущество радости, веселья и, и плохая сторона скорби или унылый дух. Уныние разрушает. Кости, если твоя кость разрушена, значит твоя жизнь разрушена. Вы слушаете меня? Разрушает кость, сушит кость, значит это жизнь. Кость, можно поставить слово жизни. Унылый дух разрушает жизнь, сушит жизнь. Ты похудеешь. Даже если ты полнеешь, ты уже все умер внутри. Вы видели кто-нибудь, кто когда-то был в депрессии? Это хорошее дело или плохое? Конечно. Потому что депрессия сушит кости. Депрессия уничтожает жизнь. Депрессия сушит вашу жизнь. Но написано, веселое сердце благотворно. И как врачебство, как медицина. Врачует. Веселое сердце, что делает? Врачует. Веселое сердце врачует. Многие из нас, мы думаем, даже не только многие из нас, вообще-то в миру, мы думаем, если человек слишком радостный, что-то с ним ненормально. Вот я нормальный, и я радостный. Бог нормальный, и он радостный. Иисус нормальный, и он радостный. Вы слушаете меня? Унылый дух сушит жизнь, сушит кость. Как братья и сестры, победи уныние в твоей жизни. Победи уныние. Самый лучший способ, вы слушаете меня, да? Выйти из депрессии, выйти из болезни, когда тебе плохо, что делать, это радоваться. Потому что через радость, через веселье, через прославление Бога, это прославление, это веселье уничтожает эту болезнь, уничтожает эту проблему, врачует твои организмы. Я могу вам это доказать в Библии. Давайте посмотрим 2 Коринфянам, 6 глава 10 стих. 2 Коринфянам 6:10. 6:10. Поэтому примите решение, что вы не позволите и не будете давать место унынию в своей жизни. Давайте скажем, я не дам место депрессии больше в моей жизни. Это ваше решение, особенно как верующие. Да, я согласен. Когда мы с вами были в миру, вы слушаете, да? Когда мы с вами были в миру, у нас не было выхода, не было Иисуса, который может производить радость у нас. Но теперь у нас Иисус живет в наших сердцах. Это как генератор. Вы знаете, что такое генератор? Это как генератор радости. Иисус есть генератор радости в моем сердце. Когда я был в миру, да, я был в депрессии. Я не знал этого. Но теперь Иисус есть. И с помощью Иисуса, даже когда мне плохо, я могу радоваться. Потому что я знаю, что когда я радую и прославляю Его, это веселье начинает врачевать меня. Потому что веселье врачует. 6 глава 10 стих. Вы нашли? Нас огорчают. А мы всегда что? А мы всегда радуемся. Мы нищие, но многих обогащаем. Других даже еще обогащаем. Мы ничего не имеем,
Но всем обладаем. Это менталитет победителя. Радостный человек – это победитель. Если ты можешь сохранить твою радость при всей ситуации, ты победишь твою проблему. Ты выйдешь с этой проблемы. Если тебя атакуют люди, бьют тебя и так далее, и ты можешь все равно радоваться, ты посрамил эту проблему. Ты посрамил этих врагов. Но если ты будешь переживать, меня бьют, дьявол будет знать, что тебе плохо, что он тебя достает. А он хочет тебя еще больше доставать. Поэтому если дьявол найдет то, что тебя достает, он будет поэтому больше тебя бить. Вы слушаете меня? Поэтому дьявол всегда пробует всякие проблемы сунуть в жизни верующего. Чтобы найти его слабинку, его старую, то, что где он будет плакать, где он будет в унынии. Если дьяволу удастся, если ты покажешь дьяволу, что тут тебе плохо, и ты начинаешь плакать, он будет там, именно в этом направлении, постоянно тебя бить. Но здесь написано, нас огорчают, но мы всегда радуемся на зло сатаны. На зло кому? На зло ему. Когда он огорчает нас, мы всегда радуемся. И почему еще? По одной причине. Потому что когда я буду всегда радоваться при огорчении, это врачует мою ситуацию. Это врачует мою душу. Это врачует мое состояние. Так что если у вас нет музыки, прославления нашей церкви, хорошее прославление, я вам скажу, хорошие музыки тут. Купите все, у них 8 кассет или 9 кассет. Возьмите, найдите все, купите, включите ночью, включите днем, включите дома, включите машины, включите везде, и пускай радость Господня никогда не покидает вас. И пойте с ними, радуйтесь с ними, чтобы это не просто была песня, а ты сам внутри грустно. Не, надо радоваться от сердца. И это будет врачевать твою ситуацию. Это будет врачевать твое обстоятельство. Это будет исцелять твою душу. Если тебя огорчают, может быть, тебя обидели. Может быть, муж бросил. Может быть, дети огорчают. Может быть, на работе тебя разочаровали. Может быть, твой любимый человек, тебя позорил. Может быть, твои родители тебя не понимают. Всякий раз, когда нас огорчают, решение одно. Радуйся в Господе. Прославляй Господа. И это будет врачебство. Это будет врачевание для твоей души. Не забудьте это на всякий случай. Да, откройте еще одно место, я вам покажу. Аввакум. Откройте Аввакум, 3 глава. Это в Ветхом Завете, перед Новым Заветом. Аввакум, 3 глава. У него была тоже тяжелая ситуация. Очень тяжелая ситуация. Но посмотрим, что он сделал. Если вы в этом зале, и у вас геморрой, если вы в этом зале, у вас геморрой, вы плохо идите в туалет, ходите в туалет, значит, положите, пожалуйста, руку на себя. Геморрой, когда вы идите в туалет, у вас, Бог мне показывает, что у вас почти ничего не выходит, но зато вы мучитесь по-страшному. Положите руку на себя, Господь исцеляет вас. Именем Иисуса, я повелеваю эту болезнь уйти прочь. Будьте исцелены. Аввакум, вы нашли? 3 глава. Очень тяжелая ситуация здесь была. И посмотрим, что сделал этот пророк. Или что он сказал, что он сделает, если такая ситуация будет у него. Давайте будем считать 17 стиха. 17 стиха. Так? 17 стиха. Хотя бы не расцвела смоковница, и не было плода на виноградных лозах, и маслина изменила, и нива не дала пищи, хотя бы не стала овец в загоне, и рогатого скота в стойлах. Но и тогда я буду радоваться о Господе и веселиться о Боге спасения моего. Господь Бог сила моя. Он сделает ноги мои, как у олена, и на высоте мои
возведет меня. Вот человек веры. Вот человек веры. Давайте я вам покажу это место еще раз. 17 стих. Посмотрите внимательно. Ты не расцвела смоковница. Это значит, что нету прибыли. Нету, бизнес не идет. Нету урожая. И не было плода на виноградных лозах. И маслины изменила. То есть нечего кушать. Нечем питаться. И нива не дала пищи. Нечего кушать. Хотя бы не стала овец лагоны. И рогатого скота в стойло. То есть нету мяса кушать. Если дальше до такого дошло, он говорит, но и тогда я буду радоваться о Господе и веселиться о Боге спасения моего. Почему он это сделает? Что это ему даст? Почему ему кинуться в эту авантюру-то? Что это ему даст? Сколько из вас тут радовались последний раз, когда они пошли в магазин и обнаружили, что повышение цены? Вот о чем речь идет. Вот о чем речь идет. Вот о чем речь идет. Посмотрите сюда. Это разница между нами, верующими сегодняшнего дня, и верующими в Библии. Потому что Аввакум понимает что-то, которое мы не понимаем. Библия говорит, что во всех ситуациях всегда радуйтесь, потому что, во-первых, радость это врачует душу. Так? Это медицина. Это врачует врачебство. Но кроме того, когда мы радуемся во всех ситуациях, написано, всегда радуйтесь. Филиппийцам 4:4. И еще раз говорю вам радоваться. Всегда. Что это нам даст? Это человек, нечего ему кушать. Он пошел в магазин. Не то, что там цены повысились. Вообще полки пустые. Он пошел в огород. Не то, что там мало урожая. Вообще там все выкопано. Кем? Неизвестно. Вместо чтобы плакать, он начинает радоваться. Он пошел на работу. Стада его. Вместо чтобы они были еще, чтобы они рожали еще другие овец. Стада вообще не было. Кто украли? Я не знаю. Все исчезли. Что мне делать? Плакать и упасть на пол? Нет. Я еще тогда буду радоваться и прославлять Господа спасения моего. Почему он это делает? Почему такая авантюра? Посмотрите, это не авантюра, это мудрость. Это Божья вера. Потому что ответ в 19 стихе. Господь Бог, сила моя, Он сделает ноги мои, как у оленя, и на высоте моей возведет меня. Когда я буду прославлять Его, когда я буду радоваться в Нем, когда плохо, я буду радоваться и прославлять Его. Когда тяжело, когда нечего кушать, я буду радоваться и прославлять Его. Когда нечего на стаде, и я буду все равно радоваться и прославлять Его. Когда на поле нечего собирать, и я все равно радуюсь, буду прославлять Его. Тогда написано, мой Бог покажется, что Он моя сила. Мой Бог проявит свою силу на место моя. Мой Бог пошлет силу избавления. Он пошлет Его спасение ко мне. Вы не поняли? Он говорит, что он тут будет радоваться, потому что по причине радости. Радость получается тут, смотрите сюда внимательно. Радость получается тут, выступает как выражение нашей веры Богу. Прославление Бога, радость в Бога, это значит, я убежден, что Бог меня избавит. Я радуюсь по вере. Не радуюсь, что плохо. Не радуюсь, что цены повесились. Не радуюсь в том, что нет урожая. А я радуюсь, Господе Боге моем, что мое спасение, Он мое избавление, Он найдет мой путь, Он найдет мне выход, Он избавит меня, Он пошлет мне свою помощь, я буду радоваться заранее. Пока Он еще не послал эту помощь, я буду радоваться. Пока мне еще плохо, я буду радоваться, потому что я уверен, что Он придет на помощь мне. Я уверен, что Он избавит меня. Я уверен, что Он спасет меня. Я уверен, что Он поднимет меня на высота моей. Я уверен, что Бог на небе, Он не спит и не дремлет. Я уверен, что мой Бог, моему Богу все возможно. Я уверен, что Бог, который спас меня, Он способен избавить меня от голода.
Я уверен, что Бог, которому принадлежит земля, и все то, что принадлежит ей, Он придет и приложит мне помощь. Я уверен, что Господь, который есть всемогущий, Его сила не уменьшается, Его сила не уходит. Он придет и простерет руку силы и помощи ко мне. Я уверен в Нем. Я уверен в Нем. Я буду прославлять Его, хотя плохо, хотя страшно, я буду славить Его. Я уверен в Нем. Я уверен в Его избавление. Я уверен, что Он придет ко мне на помощь. Я уверен, что Он услышит мою молитву. Я уверен, что Он среагирует на мою хвалу. Я уверен, что мой Бог есть Бог моего спасения. Он спасет меня. Об этом Аввакум и говорит. Он радуется, когда еще плохо, будучи уверен, что Господь поможет ему. Он радуется, пока плохо, будучи уверен. И успокоенным в Боге, что его Бог избавит его. И посмотрите, что Бог сделал. Посмотрите, что Бог сделал. Или что Он уверен, что Бог сделает. Господь Бог, сила моя. Господь становится его силой. Господь начинает приходить, чтобы доказать его врагам, чтобы доказать его соседам, чтобы доказать всем, которые окружают его, что я его сила. Я его сила. Слушайте, я его сила. По причине того, что он радовался, когда ему было плохо. По причине того, что он прославлял, когда он не понимал. По причине того, что он доверился мне, когда ему было тяжело. По причине того, что он славил меня, когда у него не было чего кушать. По причине того, что он искал мое лицо, когда все было против него. Я покажусь, как его сила. Я докажу всем, что я его сила. Я докажу всем, что я его сила. Он, Бог, сделает ноги мои, как у олена. Вы знаете, что такое олена, да, на севере там? Слушайте, не все животные могут жить на севере. Вы знаете об этом? Снег и так далее. И даже люди не могут там жить. Но сила оленя заключается именно в их ногах. Высокие, твердые на снегах. Если другие умирают, они падают на оленя. Это ноги их, это их слава. Ноги оленя, это его слава. Поэтому люди, которые там живут, они не используют лошади, чтобы путешествовать. Они не используют кони, они используют олени. Потому что ноги олени не сравнить ни с какими ногами. Ни с ногами человеческими, ни с ногами животными. В ногах оленя их слава, их мощь, их отличие. Это то, что их отличает от прочих. И Бог говорит, потому что нога его это то, что поднимает его выше. Во время тяжелых условий, тяжелых снегах, холода, ноги его делают его выше намного. Как будто он наверху и ходит, и носит всякие грузы. И Бог говорит, вот, так, когда вы славите Господа, и когда вам плохо, вы не понимаете, и вы прославляете Господа все равно, Он делает вас. Он делает ноги ваши, как у оленя. Чтобы вы отличались, как там, где другие рушатся. Чтобы вы стали высоко, когда люди думают, что все, вы уже рушились, вы уже умерли, вы уже погибли. Чтобы сила ваша и слава ваша больше воссияла именно во время трудностей. Чтобы трудность для вас, чтобы невозможности для вас, чтобы непроходимость для вас стало время и возможности для сияния. Непроходимость, невозможная ситуация для вас становится возможностью сиять, прославиться и явить мощь и красоты Божией. Вот что Бог делает для нас. Он превращает нас как оленя, ноги оленя, когда мы радуемся в Господе, даже когда плохо. Мы становимся как непобедимые, несокрушимые. Ноги наши становятся как у оленя. Мы отличаемся. Мы обличаемся славою. И мы несем всякий тайдосы с легкостью. Боже мой. Он говорит, он заделает ноги мои, как у оленя. И дальше говорит, на высоте моей возведет меня. Скажите соседу, Господь возведет тебя на твоей высоте, когда ты будешь прославлять Его всякое время. Братья, это большая истина.
Вы слушаете меня? Это большая истина. Нам надо научиться веселиться и радоваться, даже когда не очень благоприятной ситуации. Аминь, вокруг нас. Вы помните еще притчи 17:22, потому что веселое сердце вращает. Давайте вернемся, пожалуйста, к притче, откуда мы начали. Притчи 15. Приближаемся к концу уже, к сожалению. Притчи 15, 13 стих. Веселое сердце делает лицо веселым. Невозможно, чтобы вы сказали, что я веселый, я радостный, и быть такое лицо. А у вас все нормально? Да. No. Это не то. Братья, Бог хочет, чтобы мы имели веселое сердце и привлекательное лицо. Есть некоторые лица, в которые нельзя смотреть. Потому что если ты посмотришь, ты испугаешься. Потому что у них там страх лежит. Братья и сестры, Бог призвал нас быть агентами не депрессии и уныния, не агентами страха и испуга. Бог призвал нас быть агентами успокоения, радости для других, подарить другим радость. Если, братья и сестры, слушайте сюда, посмотрите на свою жизнь. Как люди реагируют, когда они общаются с вами? Они уходят печальными, слеза или радостные, поднятые. Если вы даете людям и передаете людям только депрессию, лучше не общаться с людьми. Когда вы общаетесь с людьми, делайте это как ваша цель. Делайте это как ваше решение, что нет, Господь, я буду давать людям. Знаете, мы как родители, иногда я бил своего ребенка уже, иногда. И после того, как я побил его, я его все равно обнимаю. Знаете, если мы наказываем своих детей, часто нужно все равно их обнять, чтобы они поняли, что мы не ненавидим их, мы любим их, чтобы потом любовью победить это наказание. Вы понимаете, да? То есть мы должны быть агентами Божьей радости, Божьего веселья. Мы не призваны портить всем подряд настроение. Разбудите, кто спит рядом с вами, скажите, что ты не призван быть агентами расстройства для других. Не спят у меня на проповеди, а то я разбужу. Не позволено. Аминь. Есть за кого-то Бог хочет, чтобы я помолился сейчас. У вас такие пятна в ноге, пятна такие неприятные. Вроде бы кожаные пятна, но иногда они болючие, они больно. Бог хочет, чтобы я помолился за вас, если это вы. Положите руку на себя. Именем Иисуса будьте исцелены. Пускай эти ноги очистятся во имя Иисуса Христа. Аминь. И последнее, самое главное, что я хочу, чтобы вы вспомнили сегодня. Запомните, во-первых, радость меняет обстоятельства вокруг вас. Потому что радостное сердце – это пир. Но у того, у кого радость, веселое сердце, у того всегда пир. Это значит, твое сердце, внутренняя радость, всегда будет влиять на то, что происходит вокруг тебя. Даже если плохо вокруг тебя, внутренняя радость изменит обстоятельства. То есть радость сокрушает внешние обстоятельства. Радость сокрушает внешние негативы. Радость сокрушает и изменяет отрицательные обстоятельства вокруг. Радость способна, она имеет силу изменить внешние обстоятельства. Аввакум, помните Аввакума? Все было плохо, но когда он начал радоваться, Бог пришел и сделал его как оленя. И выступит как сила его. Потому что радость способна менять все ситуации вокруг вас. Радость способна менять все ситуации вокруг вас. Это во-первых. Во-вторых, давайте все станем на минутку. Я хочу помочь те, которые дремят. Давайте скажем, во-первых, радость способна менять
обстоятельства вокруг нас. Радость переломает ситуации. Отрицательные, положительные. Радость способна изменить ситуацию вокруг меня. Пользу меня. Когда я буду радоваться и прославлять Господа. Это первый урок. Теперь второй урок. Радость врачует. Веселое сердце врачует душу. Поэтому силой Бога через радость я буду исцелять себя от душевной болезни. Я буду врачевать самого себя. Через силу радости. Я буду менять свои обстоятельства. Через силу радости и хвалы. Аминь. Дайте аплодисменты Иисусу. И вы сможете присесть. Можно присесть. Последнее, что я хочу сказать сегодня, это самое главное, что я хочу сказать. Екклесиаст. Это следующая книга после притчи. Екклесиаст, 2 глава. Екклесиаст, 2 глава. 10 стих. Давайте с 9 стиха. «И сделался я великим и богатым больше всех, бывших прежде меня в Иерусалиме». Это царь Соломон пишет. «И мудрость моя прибыла со мной. Чего бы глаза мои не пожелали, я не отказывал им, не возбранял сердцу моему никакого веселья». Не отказывался сердцу своему никакого веселья, значит. Потому что сердце мое радовалось во всех трудах моих. И это было моей долей от всех трудов моих. Это было моей долей от всех трудов моих. Потому что сердце мое радовалось во всех трудах моих. Слушайте сюда, братья и сестры. Соломон говорит здесь, что он видел славу, он видел все, у него было богатство, у него было всего. И он говорит, но единственное, он говорит, что у меня было золото, у меня была слава Божья у всех. Но все то, что я мог получить от всего этого, максимум, что я мог получить, это то, что мое сердце радовалось от трудов моих. Почему мы трудимся? Почему мы зарабатываем деньги? Чтобы они могли делать нас счастливыми. И слушайте сюда. Если Макс, слушайте вообще-то, чтобы донести до вас. Очень важно. Вы можете даже это писать. Чтобы человек не добился в этой жизни, чему бы мы не стремились, эта жизнь может дать человеку только одну пользу. Одна и все. Планета Земля, жизнь, которая дана нам один раз, есть только одну пользу мы способны вынести из этой жизни. Только одно дело. Я вам расскажу, какое. Когда вы выходите замуж, только одно благословение. Когда вы женитесь, только одно. Когда вы рожаете детей, только одно вы ищете и можете получить. Когда вы зарабатываете деньги, максимум, что вы можете получить, только одно. Когда вы исцеляетесь от болезни, максимум, что вы можете получить, только одно. Когда у вас мир вокруг вас, когда покой, когда вам хорошо, максимум, что эта жизнь может дать вам, только одно. Все труды наши. Соломон, он умнее всех, кто жил. Вы знаете, Соломон умнее всех. И он говорит, от всего то, что я имел, от всех моих трудов, от всего, все единственное, за что я благодарю Бога, за то, что эта жизнь может приложить мне или кому-либо, это чтобы мое сердце радовалось. Если ты заработаешь деньги, все деньги в этом мире, и ты несчастливый, Боже мой, что тебе еще надо? Если ты несчастлив, если ты не радостный, ты имеешь деньги, это тебе не дает радость, ты мертвый человек. Ты самый грустный человек, ты самый несчастный человек. Что мы ищем деньги? Быть счастливым. Если это уже не дает счастья, это ерунда. Почему мы хотим выходить замуж и жениться?
чтобы мы были радостны и счастливыми. Почему мы рожаем детей в конечном итоге? Женщины, они мучаются, тяжело, 9 месяцев боли. Но что они получают от этого? Радость. У левки, у ребенка. Радость, крики ребенка. Радость. Что мы ищем? Все, чего это мир. Единственное, только максимум, что эта жизнь может тебя предложить. Максимум. Ты ничего не можешь иметь больше радости. Все. Вот почему Бог позаботился о том, что приходит Иисуса Христа, чтобы Он оставил верующим. Потому что если у верующего не будет радости, как у всех, тогда мы несчастные всех. Мы несчастные всех. Вот почему, когда мы приходим к Богу, Бог прежде всего дает нам радость спасения. Чтобы мы уже не находили и не искали радости в сигаретах. Чтобы мы уже не искали радости в водке. Поэтому люди отсюда освобождаются от водки, от наркотики, от тагрелов. Потому что то, что они искали, ту радость. Дайте человека, который пьет. Что он ищет? Он ищет быть веселым, быть радостным. Что он ищет? В водке. Что он ищет? Просто как может быть он оттуда получит какую-то радость. Радость есть единственный дивиденд, который мир дает человеку. Все. Ничего больше нет. Когда ты удовлетворен, наслаждался, в конечном итоге какой? Чтобы радоваться, чтобы быть счастливым. Все. Что люди ищут в том, чтобы блудить туда-сюда. Они просто ищут, может быть, это даст им какую-то радость маленькую. Вот почему Бог позаботился об этом в спасении. Говорит, что я пришел, я даю вам это, чтобы радость ваша была совершенной. Если у человека нет радости, дай ему миллиарды. Если у него нет радости, если у него депрессия, дай ему все, что хочешь. Дай ему, что хочешь. Это его не тронет и не двинет. Мы должны понимать власть радости и силу радости. И непознанную силу радости. Поэтому я проповедую на этой теме. Непознанная сила радости. Поэтому я и хочу, братья и сестры, чтобы со всеми фибрами вашими боролись против уныния, против депрессии. Не допускайте к себе на 10 километров от себя. Не позвольте вам подойти уныние или депрессия ни с какой стороны. Просто боритесь против этого. Просто воюете против этого. Потому что, хорошо, посмотрите сюда. Если радость, есть единственная польза, которую жизнь дает. Многие из нас бывает целый месяц, что у нас ничего не радовалось. Это беда. Потому что жизнь состоится из дней. Если ты не радовался в один день, сколько у тебя дней в жизни? Ты проживешь 50 лет, из них можно пальца считать, сколько раз ты радовался. Может быть, целый год ты вообще не познал радость, тогда ты пустую жил. А тогда, зачем тогда? Ну что тогда, зачем ты, ну для чего тогда ты живешь? Ну непонятно. Некоторые, они потеряли целый год. Чтобы только быть депресс. Это кошмар. Нету сладости в жизни. Единственная сладость в жизни — это радость, Если вы жили целый день и нету радости, этот день вычеркнут у вас. Потому что зачем тогда? Потерянный день. Если вы жили целый месяц, и вы не могли указать, где ваша радость была, значит, целый месяц вычеркнуто из вашей жизни. Вы понимаете, что я говорю? Есть непознанная сила в радости. И поэтому вы должны просто ограждать себе Божьей радостью. Вот почему я, как пастор, как Божий человек, принял решение, что я не буду грустить людей. Но. Кто я такой, чтобы портить ему жизнь? Кто я такой, чтобы ему дать грусть и слезы, когда, может быть, это будет единственный шанс, который у него есть радоваться. Поэтому, знаете, когда я ругаю людей, свои здесь или своего ребенка, я все равно в конце стараюсь как-то покрыть родно, чем-то благое, хорошее. Потому что если человека лишит радости в жизни, что тогда тебе надо? Хорошо, я дам тебе Мерседес. И если у тебя нет радости, депрессии, для тебя это будет то же самое, как песок на улице. Все. Хорошо, я тебе дам миллиард. Если у тебя нет радости, нет жизни, это то же самое, как
трава на улице. Все. Радость есть самый большой дивиденд, который человек берет с собой в этой жизни. Поэтому, когда я стою лично, я поднимаю свои руки каждое утро. Я иду в кухню, чтобы не разбудить семью. Я начинаю благодарить Господа за жизнь, пока радость не войдет в мое сердце. Когда радость приходит, если не приходит, я беру кассету, включаю магнитофон, и начинаю танцевать, прославлять. И я знаю, что этой радостью я уже победил в этот день. Целый день у меня будет гладко, потому что я радость пустил вперед. Непознанная сила радости. Непознанная сила радости. Непознанная сила радости. Есть люди, у кого ничего нет. Но если они нашли себя в Боге, и они могут быть счастливыми, им ничего и не надо. Почему я хочу выйти замуж или жениться? Чтобы я был счастливым и радостным. Если это мне не дает радость и счастье, ерунда. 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 Даже, мы знаем, почему Бог дал радость, чтобы люди имели муж и жена, имели половые отношения, секс. Чтобы радость, совершенство их радость, давать им систему кайфа в семье. Радость, все. Это Соломон говорит так. Он умный человек. Иисус это сказал. Я пришел, чтобы добавить вашу радость, чтобы ваша радость могла стать совершенной. Я послушаю 2 или 3 свидетельства. Если кто-нибудь, кто бы хотел свидетельствовать о чем я говорю, что у вас что-то было в жизни, но вы не могли иметь радость, и вы думаете, что это ничего. Да, давайте сюда. Кто еще хочет? Давайте сюда. Давайте послушаем, просто ради нас. И, братья и сестры, деритесь, чтобы дьявол не украл вашу радость. Вы слушаете меня, да? Боритесь за вашу радость. Боритесь за вашу радость. Не позвольте дьяволу, не позвольте депрессии, не позвольте уныние. Давайте сюда. Убрать вашу радость. Да, 5 лет назад я потеряла трагически ребенка. Через полгода после этого я потеряла квартиру, которую строила со старшим ребенком. Представьте, что у меня было. Жить, конечно, не хотелось. Но вы знаете, все начинаю сначала. Вы знаете, что я приобрела радость в Боге. Мир, покой. Действительно, этого богатства, это действительно богатство. Я на сегодняшний день действительно потеряла, и были машины, ни одной нету. На сегодняшний день я приобрела радость в Боге. И Бог убрал эту депрессию, уныние. И я хочу сказать, что я счастлива. Я счастлива с Богом и в Боге. Слава Богу! Будьте благословенны. Когда я была без Бога в миру, я думала, если мой сын попадет в тюрьму, или если он станет наркоманом, или если с ним что-то случится, я тут же покончу с собой. Это когда я была без Бога. А когда я пришла к Господу, и вот месяц назад мой сын попал не в тюрьму, а его посадили в камеру за то, что он совершил преступление, и ему грозила статья от года до 8 лет. И когда мне утром позвонили в 6 утра, сказали, что вашему сыну грозит срок, я вдруг так возрадовалась, что люди, которые были у меня в этот момент в квартире, они испугались, они заметались. А я стала благодарить Господа и радоваться за эту ситуацию. И за неделю Бог решил эту проблему. Вы знаете, и самое большое чудо для меня, я 3,5 года с Господом, и самое большое желание, особенно матери понимает меня, самое большое мое желание было, чтобы Господь привел моего сына к себе. Что я не делала, ничего не помогало. Каждый раз он говорил: мама, будешь это втирать бабушке. И вдруг, когда я его увидела первый раз, когда его привели с камеры побитого, я единственный раз за все это время заплакала. Я сказала: вот это тот сынок, что ты говорил, будешь втирать бабушке. И что вы думаете? Он пришел, покаялся сам, упал на колени, покаялся его отец, православный верующий. Покаялась его девочка, девочки мама, покаялись его друзья. И вчера он принял водное крещение самостоятельно. Радость моя совершенна, слава Господу. Скажите Евангелие, которое действует. И на совершение я хочу еще раз прочитать похожее место.
5 глава Екклесиаст, 17 стиха по 19. Вы нашли, не? Да? Хорошо, я прочитаю. Вот еще, что я нашел доброго и приятного. Вы слушаете? Вот еще, что я нашел доброго и приятного. Есть и пить, и наслаждаться добром во всех трудах своих, какими то трудится под солнцем во все дни жизни своей, которые дал ему Бог, потому что это его доля. Доля человека трудится, который трудится под солнцем во все дни его, только в одном заключается, согласно этому стиху. Это есть и наслаждаться его. Знаете, слишком многие люди кушают, но не наслаждаются. Могут кушать, но нет радости. И он говорит, одно я нашел доброго и приятного в этой жизни, чтобы человек, который кушает, может радоваться этой пищей. Человек, который трудился, может радоваться. Радость. Непознанная сила. 18 стих. И если какому человеку Бог дал богатство и имущество, и дал ему власть пользоваться от них, и брать свою долю, и наслаждаться от трудов своих, то это что? Дар Божий. Даже наслаждаться от своего богатства. Если у тебя есть богатство, наслаждаться отсюда. Имущество, наслаждаться им, пользоваться и получить от этого удовольствие, это дар Божий. Что это особенно в этом? Что он сможет радоваться этими богатствами. Я знаю людей сегодня, которые есть миллионеры, и они не могут даже встать на ноги. И плачут каждый раз. У них бешеные деньги, но они инвалиды. В душе, в теле и так далее. Вы в Америке знаете, сейчас правительство Клинтона выделяет сумму. Сколько сумм, кто слышал? Сколько сумму, чтобы исследовать причину самоубийства в Америке? Сколько? Сколько миллионов? 50 миллионов. Вот, где-то 50 миллионов сейчас выделяет каждый год, чтобы просто исследовать, почему столько много людей поканчивают жизнь самоубийства. Причем не среди бедняков, а среди богатых людей. Потому что когда нет радости, людям не хочется жить. Когда то, что у них есть... Америка это самая богатая страна в мире. И все равно, когда нет радости, братья и сестры, не позвольте дьяволу украсть вашу радость. Не позвольте дьяволу. Поэтому даже если плохо, даже если вас ругают или терзят, сохраните и защитите вашу радость. Вы понимаете меня? Даже если плохо, прославьте Господа, и Он проявит себя как силу вашу. Следующий, последний стих, 19 стих. Недолго будут у него памяти дни жизни его. Поэтому Бог и вознаграждает его радостью сердца его. То есть жизнь наша, даже если вам 70 лет, это недолго. Поэтому Бог говорит, недолго будут у него памяти жизни его. Тем более, если 70 лет человек прожил, дни, которые он помнит, памятные дни его вообще немного. Поэтому, если Господь, если человек нашел благоволение в ушах Бога, если человек нашел милость в ушах Бога, Бог делает и дает ему больше радости. Допустим, кто здесь старше 60, поднимите ваши руки, пожалуйста. Встаньте, пожалуйста, на ноги. Григорьевна, почему вы возмущались? Встаньте. Вам 60 лет. Из этих лет, нет, я не хочу, братья и сестры, кого мы должны уважать больше всего, это этих людей. Я не хочу унизить, я просто хочу продемонстрировать какую-то истину. Now, это не, это 2 раза меня, это, вы знаете, то есть это большой возраст. Даже те, которые не 60 лет, все равно сколько дней, вы смотрите, сколько событий, сколько
из ваших 60 лет вы сможете указать, считать, что вот у меня счастье, счастливее вы. Немного, это то, что Библия говорит. Сколько событий вы можете рассказать? В одной руке, наверное, да? Правильно? В одной руке. Поэтому это то, что Библия здесь говорит, что недолго будут у него памяти дни жизни. Памяти дней жизни немного. Поэтому, что Бог делает, когда человек, Бог уже благословит человека, он награждает, вознаграждает его радостью. Радость – это вознаграждение. Радость – это вознаграждение. Радость – это награда. Братья и сестры, это Бог дает нам, вы слушаете меня, да? Это Бог дает нам привилегию радоваться жизнью. Только Бог. И это есть его способ награждать нас на этой земле. Вы здесь со мной? Если человек теряет радость, нечего жить. Поэтому, братья и сестры, я принял решение быть радостным человеком. Когда я умру, я хочу, чтобы люди сказали, что этот человек жил и дарил людям жизнь, радость дарил людям. Что человек жил по вере. Вот вам человек веры, который дал людям радость и жизнь. Радость и жизнь. Жизнь наш приобретает смысл, когда там есть радость. Вы слушаете меня? Жизнь приобретает смысл, когда там есть радость. Если жизнь лишается радостью, нет пользы в такой жизни. Поэтому написано, что человек может трудиться, но если он не будет наслаждаться, но если Бог ему дает привилегию, возможностью радоваться его жизни, то его жизни, памяти жизни немного. Попробуйте вспоминать свою жизнь. Очень немного. Тем более попробуйте вспоминать приятные, радостные моменты. Вообще мало. Поэтому я не могу пропускать церковь. Я лично не могу пропускать служение. Потому что одни из самых радостных дней моей жизни, все всегда самые радостные, всегда в церкви. Всегда в церкви. Поэтому я всегда, даже если нету церкви, я всегда устраиваю церковь себя дома. Машины, везде устраиваю себя церковь. Чтобы наполнить свою радость. Потому что это привилегия. И я стараюсь превратить каждый день моей жизни в радостный день. Каждый день радостный день. Каждый день радостный день. Спросите у моей жены. Не бывает грусти. Если я вижу, что она долго молчит, больше, чем надо, я подхожу к ней. Не позволено уныние или депрессия или плохое настроение. Не позволено в нашем доме. Только радость и счастье. Давайте встанем.